Так, всем привет, с вами Наташа, рада вас приветствовать на своем канале. Сегодня буду делать сироп от кашля. Я пособирала сосновые почки, здесь даже сосновые шишечки есть. И сейчас буду заливать их медом. Так, я пересыпала в большую посуду, чтобы мне лучше было видно. Буду выбирать вот такие, смотрите, зелененькие, они сок дадут. Вот. И заодно буду выбирать шишечки. Вот. Они очень ароматные. Руки у меня такие, потому что собирала почки, и смола пачкает руки. Все буду вкладывать в баночку. Наполним вот эту баночку и зальем медом. Будет стоять она в тепле. На солнце не надо, а вот в тепле, ну, можно в кухне на окошке. И чтобы оно пускало сок. Так наполнила баночку. Эти тоже туда сейчас сложу для красоты, чтобы красивая фотография вышла. Все, и сейчас заливаю эту медом. У кого жидкого меда нету, можно мед густой поставить в воду, баночку в воду, такую не сильно горячую, градусов 40. Вот, и оно постепенно растает мед, и можно будет залить. Сильно не грейте, мед греть не надо, потому что тогда уже не такой он будет полезный. Вот, сейчас залью. Все, залила медом. Это пенка, не бойтесь. Это я взбивала крем-мед, делала. И получается немножко пенки получилось. Все, залила. Закрываем крышечкой и ставим в теплое место. Я поставлю здесь на кухне на окошко, потом плотнее закрою. Все, такая баночка. Потом покажу, как оно пустит сок. А здесь у меня еще один сиропчик от кашля. Это еще наши бабушки делали. Не знаю, как для кого, для меня бабушка делала. Это столетник. Столетник тоже вместе с медом. Но в данном случае можно делать, конечно, каждый раз свежий. Но я просто порезала столетник кубиками, залила медом и поставила в холодильник. Так как столетник более сочный, нежели почки, то, конечно, мед может забродить. И такое бывает, что мед забродит. Поэтому, чтобы мед не бродил, я ставлю в холодильник. Как видите, вот уже он и цвет столетник изменил. Но он не забродивший, сиропчик такой остался. Видите, он прозрачный. И от кашля очень хорошо тоже помогает, и от горла. Ну, вот такой рецептик я вам показала. Кому понравилось, делайте. Я думаю, что это лучше, чем нежели в аптеке купить сироп, который с консервантами и на сахаре. Ну, там бывает и на сахарозаменителях, но все равно это все химия. А тут все полезное. И мед полезен, почки. У кого нету возможности сейчас почек сделать, можно сделать со столетника. Только столетник желательно брать, который уже постарше. Он более такой, считается, лечебный, чем молоденький. Вот. Все делайте, будьте здоровы. Всем всего хорошего. Спасибо, что были со мной. Всем пока.